Итак, первое. Внешние проблемы стучания двигателя. Второе. Почему начинает стучать новый двигатель? Новый. Третье. Внутренние проблемы стучания двигателя. Четвертое. Варианты стучания двигателя. И пятое, самое главное. Как найти и устранить стук в двигателе. Если вы хотите найти эту проблему, досмотрите видео до конца. Не забудьте поставить за мой труд лайк, потому что это самое главное. Подпишитесь на мой канал, чтобы не упускать всю информацию, которую я буду выкладывать на своем канале. Перейдите по ссылке в описании в Telegram и задавайте мне вопросы там. Поехали! Итак, друзья, на рассмотрение у нас сегодня будет Ямашечка. Значит, все двигатели почти похожи. Но если мы говорим о толкателях, значит толкатели. Если мы говорим о цепных двигателях, значит о цепных. Но ремонт почти один и тот же. Я буду вам рассказывать и надеюсь, вам что-нибудь до голову отложится, потому что постоянное задавание вопросов. Вот, будем решать эту проблему сегодня поочередно. Итак, друзья, первое, на что хочу обратить внимание. Давайте без лишней воды. Значит, внешние проблемы стучания двигателя. Это первое. То, что мы должны рассмотреть. Значит, что у нас может быть внешнее? Как можно определить именно внешнее? Значит, внешние источники. Это может быть болты, это может быть сцепление, это может быть что-то где-то раскурочено, это может играть цепка. Вот. Точнее, гулять цепка может быть. Вот. Вариантов, конечно, навалом реально. Потому что тут внешних источников хватает. Может даже пружина, вот, к примеру, на тормоз может играть. И вы из-за этого думаете, что стук двигателя. И начинаете сразу грешить на него. Если вы визуально посмотрели, проблем здесь нету, значит, давайте переходить к следующему. Почему начинает стучать новый двигатель? Вопрос очень интересен, и на него отвечу я сразу же. А когда вы берете новый двигатель, это касается новых двигателей. Сейчас мы говорим о новых. Внимательно, ребята, потому что вы не слушаете до конца, вы сразу посмотрели видео, побежали ремонтировать. Дослушайте до конца, потом вы все поймете. В новых движках, новых двигателях, когда вы берете новый двигатель, в первую очередь вам могут залить промывочное масло. А об этом никто говорить не будет, что вам залили промывочное масло. То бишь, это как промывка мозгов. То бишь, получается, вы приезжаете домой, об этом не знаете, не догадываетесь и вот ездите, катаетесь. Но промывочное масло работает при, скажем так, 100 свыше, там, по-моему, 500 километров, все, даже меньше. Оно промывает ваш двигатель, после чего его нужно слить и залить нормальное масло. Нормальное масло заливать лучше сразу. Купили мотоцикл, приехали домой, слили то масло, пусть, да, поработаем, поездите, там, не знаю, километров 10, там, 20, там, сразу слейте его нахрен, заливайте нормальным маслом. Не пожалейте деньги. Кстати, насчет масла, посоветую вам, никаких модулей не надо заливать. Это говно, не масло, я уже с ним сталкивался, дерьмо полнейшее. Лучше хада, лучше какое-то другое масло, которое более подходящего бренда. Не одно масло, не на одном же масле сошлись, мир весь. Вот, поэтому лучше залейте нормальное масло и не теребите себе мозги. Потому что могут быть либо хреновое залито, либо промывочное масло. Вы об этом даже не догадываетесь. И вот как раз бывает такое, что это промывочное масло собирает вот эти все стружки, которые собирали двигатель. Вот, и все равно, может быть, некачественно собирали двигатель. И как раз вот где-то мог кусочек заусенца алюминиевого отвалиться. И вот когда он протекает по каналу, он может его забить. На каждом двигателе есть масляные каналы, они находятся вот здесь в цилиндре. И когда масло проходит по цилиндру, оно забивает канал, и все. И ваши верхние детали идут нахрен. Потому что, то бишь, от нехватки масла двигатель начинает страдать. Поэтому сразу же на новых движках мы пересматриваем все визуальненько. Дальше мы сливаем нахрен то масло. Потому что вам в магазине все что угодно могут сказать. Ну, хорошо, если вы доверяете магазину, доверяете продавцу, и вы в него не первый раз берете, тогда можете оставить все как есть. Но на самом деле лучше приехать, слить нахрен масло и залить новое. Потом не задаваться вопросом, а почему у меня все стучит. Так, поехали дальше. Внутренние проблемы стучания двигателя. Внутренние проблемы стучания двигателя очень интересны. И тут я как раз вам для этого сделал такое видео для разбора движка. Но это будет уже под конец. Мы с вами будем полностью разбирать двигатель. Но только не так, а визуально. Досмотрите до конца. Не нужно перематывать, народ. Не перематывайте, потому что вы перемотаете видео, до самого конца, ну смысла нету. Вы причину не найдете. Мы еще до конца не дошли. Вот. Давайте поехали. Внутренние проблемы стучания двигателя. Значит, сейчас я визуально прохожусь, потом идем до сути.
Значит, что может влиять на стук двигателя? Значит, если мы говорим о новом двигателе, да, вот мы сейчас разберем и новый, и БУ. Если мы говорим о новом двигателе, то бишь, если мы поменяли масло, и все четко, все красиво, вот, и в зазорах, кстати, по клапанам разбираться в любом случае нужно. Ну, я, слава богу, у меня глаз набитый, я красиво это делаю без всяких нахрен щупов и книжечек. Как это делается, можете посмотреть у меня на канале, у меня это есть. Там выставление зазора клапанов на глаз. Реально это работает, я уже всю жизнь так делаю, ничего, не умираю. И двигатель у меня не умирает. Так, значит, смотрите, что начинает в первую очередь. Прислушаться к самому движку, естественно, мы можем, но найти причину, где именно стучит, ну, очень проблематично. Но в данной ситуации всегда стучит именно верхняя часть. Это если мы говорим о цепном движке, то это, скорее всего, что может либо просто потянуться цепь ГРМ, которая вот у нас здесь находится, цепь ГРМ. Вот. Если мы говорим о толкателях, на толкателях немножко все иначе. Почему? Потому что там нету цепей ГРМ, вот, и там находится, получается, распредвал внизу. Вот он находится внизу, с той стороны. Если смотреть, он находится в самом низу. Он толкатели и распредвал находится именно внизу. Вот. Так вот, что я хочу сказать. Бывает такое, что мы не доследили, не долили масло. Это касается тех людей, которые вот сразу взяли мотоцикл, не уследили, и пошла проблема. И вот как раз, что самое интересное, у них убивается нижний распредвал. Убивается, сейчас у меня нижнего распредвала нету, но я верхний вам распредвал покажу. Значит, вот представляем, что это у нас нижний распредвал. И вот если вы заметите, значит, на нижнем распредвале вот всегда страдает место вот здесь. Вот здесь, вот здесь. Это если мы говорим за нижний распредвал. Так же самое и верхний распредвал. Убивается вот эта часть. Это вы сейчас видите выработку. Это выработка на распредвале. И очень, кстати, хорошая вот в этой части и в этой части. Очень хорошая выработка из-за того, что масло не попадало в верхнюю часть. Из-за того, что масло не смазывало нижний распредвал, если мы говорим о нижнем. И вот из-за этого у вас проблемы. Также могут быть проблемы еще и с коромыслами. Вот сейчас я вам продемонстрирую коромысло, которое у меня есть. Смотрите, что происходит с вашими коромыслами, когда вы заливаете либо некачественное масло, либо забиты каналы самого цилиндра. Смотрите, что происходит. Видите? Вот это с вашим двигателем, когда вы некачественно все делаете. И вот у вас как раз на новом движке, если вы не уследили, не залили хорошее качественное масло, и либо же, спасибо, я бы сейчас матюкнулся, производителю, который не уследил при сборке двигателя, потом забивается этот масляный канал всякой стружкой алюминиевой. И вот такая вот ситуация вылазит. Вот такая вот ситуация вылазит. Может быть такое, что канал вроде как и смазывается, но слабо. Потому что воздушное охлаждение, если мы говорим о воздушном охлаждении, да, потому что есть масляные вот, всякие там, у нас водяное охлаждение. С водяным охлаждением немножко проще. Там масляное охлаждение немножко хуже, потому что может быть и через радиатор такая хрень идти. Масляный насос качает, что-то где-то опять отломалось, масляный канал забился, вот такая вот ерунда. Смотрите, что происходит с вашими деталями, когда некачественное масло заливается и когда масло хреновое. Вот что с вашими деталями. Видите? Запомнили вот это? Вот это будет с вашими деталями. И если вы не зальете хорошее качественное масло, не поленитесь хоть раз залить качественное масло и потом просмотреть, как оно будет. И следите. После каждой 1000, когда вы вот 1000 накатали, хотя бы 800-700 километров вы наездили. А лучше даже на вот 500 километров наездили и сразу замена масла. Я вам сразу говорю, замените первый раз масло, первый раз. После этого уже каждую 1000. И у вас проблем таких не будет. Вы никогда не будете заглядывать туда. Так, это мы выяснили. Вот что у нас может быть по движку именно с новым, да? Может случиться такая вот ситуация. Так, дальше. Цикатеть может и клапан. Вот если мы говорим о том, что у нас, допустим, новый двигатель, да? Вот, мы залили масло сюда качественное. Вот, и у нас все равно стук появляется. Это о чем говорит? Что нужно посмотреть клапана. Мы лезем туда, начинаем смотреть клапана, выставляем их. Вот, если стук дальше появляется, значит обращаем внимание на весь двигатель. Почему обращаем? Потому что в данной ситуации двигатель, когда слаживали, могли вот случайно, что-то не закрутить. Бывает такое, что всему виной пальцы. Пальцы сейчас я продемонстрирую. Значит, смотрите, это у нас поршень. Это поршень с 250-ки.
Вот. Я взял кусочек пальца только, отломанный. Ну, это чтобы визуально вам показать. Значит, палец бывает. Палец. Если у вас, обратить внимание, иногда палец может быть гулять вот по этим краям. То бишь, если, допустим, у вас поршень, да, вы разобрали, начинаете искать причину этого всего. И вот, к примеру, ваш палец выглядывает так, чтобы ваше штопорное кольцо село, и он толком никуда не ходит. То бишь не болтается туда-сюда. Поршня вот он не вот так не должен гулять полностью, он должен крепко сидеть. И тут у нас еще он не должен ходить туда-сюда. Ну, то бишь, если он там ходит еле-еле, то это ничего страшного. Но если он гуляет хорошо, бывают такие пальцы, что вообще до штопорного кольца на миллиметр почти не достают, может даже больше. Вот это уже плохо. И когда идет прогрев двигателя, палец начинает здесь гулять и очень хорошо. И стук будет настолько слышно, что мама не горюй. Поэтому на это тоже обращаем внимание. То бишь, если у нас стоит поршень, идеально вроде бы стоит, а палец в середине гуляет, то не удивляйтесь, почему у вас стучит. Потому что бывает такое, я вам еще такой секрет раскрою. Когда собирают двигатель, да, и бывает такое, что просто-напросто не уследили, взяли и заменили вам, допустим, палец, потому что его, блядь, нет. Поставили вообще другой. А какая разница? Заметите, замените. Вот и все. Вот и весь разговор. Так, с этим мы разобрались, да? Все, поехали дальше. Так, теперь варианты стучания бэушного двигателя. Вот это уже очень интересно. Допустим, мы либо накатали уже свыше там 1000, 2, 3, а то и больше, и у нас начинает стучать двигатель. Вопрос почему? Знаете, честно, ну ладно, еще при 1000, к примеру, можно было бы еще там поразмышлять, что проблема не должна быть глубокая. Но если это касается двигателя, который наездил там 1020, там 15, ну вот давайте начнем с самого малого, там вот с 10 тысяч, 10, там 15, 20, 25, 30, пошло поехал. Народ, сразу замена всех деталей. Я вам сразу же говорю. Это, давайте начнем по порядочку. Это у нас пальцы. Это все полностью все пальцы, да. Если мы говорим на толкателя, вот сейчас на толкателя, нижний распредвал обязательно. Если вы не хотите его менять, не хотите разбирать, коромысла нижние разбираем на цилиндре, который находится. В цилиндре они с той стороны, внизу. Снимаем цилиндр, снимаем те коромысла, выкидываем их нахрен, ставим другие, новые ставим коромысла, такие же самые. Потом мы меняем клапана. Обязательно. Да, как вы хотели. Вы хотели, чтобы вам ездил двигатель вечность? Вечного двигателя еще не придумали. Если придумали, то не в вашу пользу. Меняем клапана. Так. Меняем палец на поршне. Меняем. Ну, вообще меняем поршень. В целом меняем поршень с пальцем полностью. Кольца, поршень. Это все новое меняем. Ставим поршень с пальцами. Так, с кольцами. Короче, ставим поршень полностью в сборе. Это кольца, пальцы. Ставим распредвал. Вот, если мы не хотим разбирать, то хотя бы коромысло ставим. Обязательно коромысло мы поменяли, все супер, класс. Потом переходим в верхнюю часть. Если это цепной, значит меняем верхний распредвал. Меняем верхнее коромысло. Если это за бэушные сейчас двигатели говорю. Меняем верхний распредвал на цепных двигателях. Внимательно, на цепных двигателях. Еще раз, слушаем внимательно, на цепных двигателях. Меняем распредвал. Меняем коромысло. Чтобы вы понимали визуально, тех, кто не разбирается. Вот вам верхний распредвал. И вот вам верхнее коромысло. Запомнили? Вот это надо заменить. Вот это вот меняем. Полностью верхняя часть. Даже если оно визуально для вас все в отличном состоянии. Не бывает такого. Также меняем клапана. Вот такие вот клапана. Меняем их в верхнем цилиндре обязательно. Это касается и как цепного. Вот, так же само и на толкателях. Обязательно меняем. Это на бэушных двигателях. Вот. Если мы все поменяли, поставили поршень, поставили пальцы, поставили кольца, поставили распредвал, поставили коромысла, вот, поставили клапана, вот, все притерли, все поставили, клапана притираем, когда ставим. И все равно есть стук двигателя. Ребята, проблема с вашим цилиндром. Хотите верьте, хотите нет. Снимаем нахрен двигатель, смотрим посадочные для клапанов. Вот, потому что в самом цилиндре бывают они разбитые. Вот, куда ставятся клапана, как раз может быть разбитая. Вы могли этого не заметить. Друзья, пятое. Как найти и устранить стук у двигателя. Сейчас я вам покажу это более на наглядном игровом видео. И мы с вами рассмотрим нюанс, как разобрать двигатель
ребята, значит, смотрите, перед вами сейчас находится двигатель. Вот, сейчас я так в игровой системе вам объясню, что практически происходит с двигателем, когда он начинает стучать. То бишь нам нужно найти причину. И вот, чтобы эту причину найти, мы должны понимать, что же с двигателем вообще происходит. Может быть в этой части шум, может быть в верхнем цилиндре, вот, может быть в нижнем цилиндре, может быть распредвал. Сейчас мы с вами разберем и посмотрим визуальненько, что где может звенеть. Так, значит, если мы слышим посторонний шум, вот в мотоцикле у нас посторонний шум, определить мы не можем. Опять же, это касается более уже изношенных двигателей, потому что новый двигатель, если у вас происходит какой-то шум, в первую очередь нужно обращаться к себе. Вот, потому что вы должны понимать, что если вы не заливали некачественное масло в двигатель, вот, если вы обслуживали мотоцикл не так, как нужно, проблемы у вас будут большие. Может быть, перелили масло, может быть, ну, вариантов навалом. Значит, смотрите, в первую очередь, что мы должны разбирать. Так, мы все-таки решили полезть в двигатель, чтобы найти причину, что же все-таки стучит. И вот мы убираем свечу зажигания. Следующее, мы снимаем крышку головки цилиндра. Удаляем крышку. Тут что у нас находится? Здесь у нас находится распределительный вал, то бишь распредвал. Здесь у нас находятся клапана. Вот. И цепь ГРМ. Цепь ГРМ, которая здесь находится, мы ее обязательно должны проверить, потому что она может быть послаблена. Чтобы проверить цепь ГРМ, мы должны посмотреть вот сюда. Механизм натяжки цепи ГРМ. Мы тоже его можем посмотреть. Если все в порядке, проблем никаких нету, значит смотрим на распредвал. Распредвал у нас находится здесь. Также с распредвалом должны быть коромысла, которые находятся под распредвалом. И обязательно их нужно посмотреть. Если они в плохом состоянии, значит либо распредвал, либо коромысла нужно заменить. Это обязательно. Дальше, если у нас все здесь в порядке, распредвал в хорошем состоянии, также само в хорошем состоянии коромысла, вы это уже определили, разбираем дальше. Снимаем механизм натяжки цепи ГРМ. Следующее, что мы снимаем. Снимаем клапана. Ну, мы снять можем клапана, если даже нам придется все равно разбирать верхнюю крышку. Снимаем сейчас. У каждого мотоцикла по-разному. Запомните это. Не каждый мотоцикл похожий. Чтобы вы не думали, что здесь вот то, что я вам показываю, именно так. Цепь ГРМ вообще-то можно снять даже когда вы снимаете распредвал. Вы снимаете распредвал и потом только вот можете снять. Здесь даже звездочка, которая вот прикручена. Просто есть разные механизмы. Есть распредвал тот, который, скажем так, разбирается вот как раз таким макаром, как сейчас я показываю. Так, снимаем это, снимаем звездочку. Снимаем распредвал. Все, распредвал мы сняли. Следующее, что мы должны снять. Снимаем карбюраторы, они нам не нужны. Так, вот у нас верхняя часть головки цилиндра. Вот, это верхняя часть, в которой у нас сидит как раз распредвал. Вместе с клапанами. Мы, в принципе, снять обязательно его должны. Посмотреть, в каком состоянии клапана. Вот. И как только вы все это снимете, можете перевернуть его и посмотреть, что там находится вообще в самом цилиндре. Может быть проблема изначально только в нем, потому что масляные каналы, которые здесь находятся, они тоже есть. Вот, они могут не смазывать цилиндр, и из-за этого может быть проблематично, может стучать. Но опять же таки можно даже посмотреть сами присадочные каналы для распредвала. Они тоже могут немного быть убиты. Так, снимаем эту часть. Все. Если вы там ничего не нашли, дальше что мы делаем? Снимаем нижнюю часть цилиндра. Снимаем ее. Здесь у нас находится поршень. Вот он, поршень. Так как здесь я не смогу вам показать именно, что поршень можно отделить от, получается, от коленвала. Вот, но я вам так смогу объяснить, хотя бы визуально. Значит, поршень мы полностью смотрим на палец, который находится здесь. Вот здесь он находится.
Вот, и когда только вы начнете разбирать палец, который вот здесь вот находится, вам нужно его выбить и подергать сам, получается, шатун. Попробовать, нема ли... ну, в общем, берем и дергаем туда-сюда. Вот, поршень мы сняли, сам поршень, остается у нас коленвал. Берем и дергаем коленвал. Если коленвал немножечко, совсем чуть-чуточку ходит, в этом нету ничего страшного, честно. Но если коленвал гуляет туда-сюда, то это говорит о том, что вам нужна замена коленвала. Вот поэтому да, чтобы не было проблем, следите за своим мотоциклом, за своим мотором. И опять же таки, поршень, который, вы можете также само посмотреть и палец, потому что палец может, сняли палец, сняли поршень, и после того, как вы это все сняли, коленвал пока не трогаем, вставляем сам палец в поршень и смотрим, не ходит ли он. Если по бокам ходит, то ничего страшного. Самое главное, чтобы не сильно ходил, чтобы совсем чуть-чуть. Но если, допустим, палец ходит в разные стороны, гуляет, то нужна срочно замена самого поршня вместе с пальцем. Дальше, поршень, вот этот вот, который сейчас я вам показываю, обведенный красным, верхняя часть поршня, вставляем в цилиндр и смотрим, как он там сидит. Без колец. Без колец просто вставляем и посмотрим, что там. Если там, ну, слишком уж большие зазоры вот, между цилиндром и поршнем, значит, скорее всего, что ваш поршень требует замены. Вот. Но бывает такое, что и цилиндр требует замены, потому что со временем уже, скажем так, срок эксплуатации вашего цилиндра выходит на нет. Так, если мы здесь все посмотрели и проблем никаких нету, вот, то может быть такое, что с этой стороны какая-то шестеренка могла отойти. То бишь, это, конечно, уже более серьезная тема. Вот, также тут может и пусковая установка большую роль играть, то бишь это наш стартер, да. Она тоже может, кстати, и гулять. Но это в меньшей степени, если честно. Вообще вариантов, конечно, очень много. И вам нужно с этим будет разобраться в любом случае. Разбираться, то есть разбирать двигатель придется по-любому. В общем, все, я думал, для вас объяснил. Вот. Не забываемся подписаться на мой канал, ребята, потому что я стараюсь заради вас, и для меня эта работа очень тяжелая. Снимать видео и пытаться объяснять. Это, скажем так, это все для вас бесплатно. Вот. Но вы же понимаете, если, допустим, вы пригласите к себе механика, который хорошо разбирается, ну, с вас снимет денежку. Вот. Ребят, от вас не убудет, если вы подпишетесь реально на мой канал и поставите лайк. Благодаря этому я снимаю дальше видосы. Благодаря этому я живу. Вот. И поэтому, я думаю, от вас не убудет, если вы потратите пару секунд на то, чтобы подписаться и поставить лайк. Потому что вас много людей смотрит, и вы вот ставите лайки. Тем спасибо, кто ставит лайк. Ну, не подписывайтесь. Либо же подписывается очень мало людей. И некоторые вообще не ставят ни лайки, не подписываются. Ребят, ну зачем вы это делаете? Я снимаю заради вас, я стараюсь, и я вылаживаюсь на все 100%. Я думаю, вам не тяжело будет подписаться на мой канал и поставить лайк. Если вы что-то не понимаете, переходите на телеграм-канал, задавайте там вопрос, будем решать с вами вместе. Там проще мне скинуть видео, вот, нежели просто-напросто так писать в комментариях. Комментарии будут отключены, чтобы не было этого мусора. Так что пишите мне сразу там в телеграм-канал, задавайте вопросы туда, и с вами мы будем вместе решать эту проблему. Опять же таки, слушайте внимательно. Вот, потому что если вы не будете слушать внимательно, проблема будет одна и та же. Все, всем пока.